Ну что, вот она. Вот она, замерзшая наша черепашка. Ух ты, двери немного примерзли. Ну, так пахнет, кстати, приятно в салоне. Так, ну что, сейчас будет у нас момент истины, когда мы пробуем завестись. Машина постояла у меня где-то в районе дня 4. Ну что, пробуем. Бачите, хлопцы, заводятся. Заводятся, хлопчики. Вот это вот уже маленькая, но победа. Конечно, она дымит при этом. Видите? Вот такая вот, движняк такой, поддымливает. Но, тем не менее, заводится, работает. Ладно, погнали, сейчас почистим ее. Прочистили ее. Теперь будем, собственно, выезжать. Сегодня будем мы менять на нашей BMW 34 стойки стабилизатора, потому что мои стучат уже просто очень-очень неимоверно, люто, громко, жестко, мощно. Итак, пишу уже из машины видео. В общем-то, сегодня немного занимались машиной, поменяли мы стойки стабилизатора. Стала ехать намного тише, мягче машина, собранней. То есть результатом я доволен полностью. Ну и плюс я заехал и делал, собственно, диагностику по машине. Итак, хотел сейчас вам рассказать в плане ощущений, что это такое, собственно, пересесть с Жигулей на BMW E34. И даже, не обязательно Жигулей, с любого автомобиля какого-то начального уровня, который классом гораздо ниже по размерности, по весу, по ощущениям. Ну вот, все рассказывают по поводу того, что этот автомобиль очень плавный везде. Тут следует сделать несколько «но». Самое первое, он будет у вас ехать так, как рассказывают о нем, если он в нормальном состоянии. Если вы купите себе какой-то разрыв, то просто автомобиль будет, да, по ощущениям все равно, это будет та же баржа, он будет большой, вы будете ощущать то, что он большой, но его будет кидать со стороны в сторону, потому что в 34-ках передняя ходовка разбивается очень быстро. В принципе, и задняя тоже разбивается. Поэтому, если кто-то этот автомобиль себе захочет выбирать и смотреть, обязательно детально пересматривайте полностью всю ходовую при покупке. Загоняйте ее на станцию, куда-то на подъемник и просматривайте. Потому что вот конкретно у меня попался экземпляр, в котором резинки, все сайлентблоки, они еще более-менее живые. Ну как более-менее, они в нормальном состоянии, то есть они не требуют сейчас замены, нету на них ни трещин, ничего, потому что вы вкинете бабла сюда немерено для того, чтобы это все перебрать. Просто есть такое у людей суждение, то что вот я лучше куплю подешевле, вкину, допустим, там сделаю ходовку, там сделаю еще что-то и будет все отлично. Чисто мое мнение по поводу выбора автомобиля. Если вы покупаете автомобиль там старенький, вы видите то, что у него сайлентблоки уже ссохлись, то сами подумайте о том, что в остальном будет примерно такая же ситуация. То есть глупо покупать автомобиль, в котором сайлентблоки сухие, надеясь то, что вы какой-то элемент поменяете, а в остальном у вас вообще не будет ни с чем проблем. То есть я изначально, когда покупал этот автомобиль, я хотел себе взять бензиновую версию, естественно, то есть М50. Но поскольку я посмотрел по состоянию, мне они полностью не понравились. Все какие-то или были в колхозе, или переваренные. То есть даже я по объявлениям листал, и мне просто автомобиль не нравился. А тут я нашел, плюс еще 95-й год, и ценник, который меня в принципе устроил, это были 3400, плюс $200 я сторговался на всякие нюансы.
Ну, естественно, в этом автомобиле проблемы были изначально с мотором, то, что он вообще не заводился на горячую. То есть там нужно было очень-очень долго крутить. Какое-то время, ну, я поездил так, потом отправлял запчасти, мне его делали, в общем, не суть. О ремонте мы будем дальше уже смотреть нам в процессе, что мы будем делать. Сейчас я хочу до вас донести вот самую главную мысль, то что кто хочет себе 3-4, нужно в первую очередь смотреть себе не мотор, а смотреть реально кузов. То есть, чтобы кузов был живой, если кузов живой, максимально в оригинале он будет. Без, ну, с минимальным количеством там латок, подвариваний и всего остального, то есть надежда на то, что в остальном автомобиль тоже будет нормальный. То есть вы можете там подлатать в плане ходовки его, в моторе, и все будет у вас отлично. Но опять же, если вы возьмете изначально не кузов, а возьмете классный мотор, который прет, возьмете там диски крутые, внешний вид, вот вы в это влюбитесь, не вникая в подробности, то потом вас будет ждать разочарование. Так что, ребят, в первую очередь я, вот как владелец 34-ки, советую вам смотреть на кузов, обращать внимание на кузов, чтобы максимально было все в оригинальных запчастях. Ну, естественно, в наши года это к 17-му году, вот машина у меня 95-го, сейчас в 17-й, уже 18-й год. Это просто, ну, нереально найти, чтобы все было в оригинале, но старайтесь найти максимально живую машину в плане кузова, в плане салона, чтобы не было ничего перекинуто с какого-то донора, потому что если оно все перекручивается, идет колхоз проводки, всего остального, смотрите, скидывайте заднюю сидушку, поднимайте и пересматривайте там, где провода, вот эти все наклейки. То есть проверяйте максимально, как только можете при покупке этот автомобиль, иначе вас будет ждать разочарование с ним. Короче, пацаны, бывает так, что разрубываем резину, блядь, резину жалко, капец, резины нема, просто разрубала только что, влетел в яму, сейчас будем менять. Я на трассе стал, фонарик, конечно, хреново, что все засвечивает. Короче, тренда резине. Буду сейчас менять, пытаться колесо. Итак, вот у нас результат наших вчерашних поездок по трассе. Покрышке пришла хана. Конечно, немного печально из-за того, что покрышка была не моя, я взял покататься. Но, может быть, у кого-то такая же есть. Эта покрышка идет бренда Dunlop Winter Sport M3 205 55 16. Вдруг у кого на Украине есть, может завалялась где-то одна штука такая, то я был бы рад, купил бы ее у вас. Я, в принципе, в объявлении видел такую одну штучку, но там чуть другое состояние и цена меня не устроила. Так что, если будет по нормальному ценнику, то я приобрету. Вот еще. Вот так вот, в общем-то, она выглядит сейчас. Более боевая стала с этим штампиком. Больше стали кидаться в глаза всякие мелкие косяки, которые по кузову есть. Типа на крыльях. Здесь, когда такое колесо стоит. Когда стоят, кстати, литые диски, то косяки на машине меньше видны. То есть, в принципе, вот так вот нормальный баян. А вот так вот уже что-то он попечальней стал. Видно, что ему немного поплохело. Плюс машину чуть тянет в сторону. Не могу еще я точно сказать. А ну. Не могу понять, из-за чего это происходит. Это уже будет все на подъемнике смотреться. По-прежнему масло также летит у меня с мотора. Все, ничего не поменялось. Буду все вот это перебирать, то что у меня всякие косяки тут повылазили. Сальник коленчатого вала буду менять, но это уже когда будет теплее. Плюс буду разбираться с ТНВД. Кстати, ТНВД я заказал еще один. Посмотрим, в принципе, если его отправят, конечно. Потому что что-то я не могу никак дождаться
то, что мне мужичок его отправит. Если отправит, то посмотрим, может с 2 ТНВД буду делать 1, потому что, опять же, все глючит. Ну и по машине, кстати, кому интересно, вот такие косяки есть, это я уже так свой колхоз делал. Тут была вмятина, немного подкрасил карандашом ее-то и все. В принципе, вот так вот. Итак, мы перебрались в салон, теперь я расскажу больше об автомобиле, нюансы, какие сейчас у меня с ним, что с ним происходит. В общем, вкратце об автомобиле. После того, как я въехал в яму, его тянет влево, катаюсь теперь пока что на запаске, ищу резину, как вы поняли. По передней ходовке надо пару рулевых наконечников, точнее 2. Ну, до того момента, конечно, как я попал в яму, их надо было сделать. Сейчас я не знаю, что там, надо снова гнать на подъемник, смотреть, потому что тянет ее в сторону. Это по передку. По задку хотел я поснимать для вас дрифт. Опять же, заснял один кадр, смотрите его сейчас, вот. В общем, такой вот кадр получился. Немного зимнего дрифта. Больше не получилось, во-первых, сошел на снег. Второе, просто-напросто у меня сзаду захрустел шрус, и захрустел он не слабо. Плюс болтается заднее колесо, раздолбался задний ступичный подшипник. То есть я катался не только по снегу боком, но и, кстати, вот что интересно, мощности у нее вроде бы и мало, но хватает именно веса и хватает инерции, чтобы ее запустить боком. Ну, понятное дело, не на 3-й передаче, на 2-й передаче выставляется она боком и рулится, кстати, классно. Ну, не знаю, верну я, конечно, управление то, что было или нет, потому что сейчас после удара, как я влетел в яму, она чуть стала рулиться как-то непонятно. Ну, ладно, в общем, не суть. Косяков по машине всяких, конечно, хватает, но есть к чему лепить, дабы кузов в хорошем состоянии. И я особо, в принципе, не печалюсь, то, что я выбрал эту машину, по факту, в бюджете 3200. Ну, вложил я уже в нее порядка, кстати, наверное, она уже стала мне где-то 3500, вот так вот, плюс-минус. При том, что я там особо много денег, конечно, не вкладывал. 3500 она уже на данный момент мне встала, но меня радует то, что это дизель. Не то, что он не едет, допустим, а радует... Ну, кстати, то, что он не едет, это, я считаю, это временно. То есть, если всякие нюансы поустранять, то, поверьте, дизель тоже может нормально ехать. И есть тому там подтверждение на ютубе. Один мужичок, который занимается дизелями, он живет в России. И, поверьте, если он мне потом, когда мы восстановим мою BMW, ее чипанет, то она поедет не хуже, чем 5.25 в бензине. При том, что расход будет 11 литров, я думаю, а то и 10 по городу. Ну, короче, не буду ничего обещать. Если все у нас получится, то будем дальше продвигаться, дальше заниматься. И будет очень много всяких интересных видосиков про именно эту машину, про ее содержание. Потому что обзоров огромная куча, а по факту от имени владельца очень мало видео. Особенно очень мало видео про дизельные. Я считаю, это неправильно, потому что все постоянно передрачивают на тот 5.25 мотор, будто он супер космический. Не, он, конечно, круто едет, бесспорно, но все эти машины, как правило, которые начинаются от 5.25, как говорят, BMW начинается с 2,5 литров. В общем, все молятся на 5.25 бензин, как минимум 5.25 бензин, а то 540-е, но по факту с нашими ценами на бенз, вы понимаете, то, что эта машина просто-напросто выходного дня. А дизель на данный момент 5.25 ТД, ТДСки, вот даже в 34-м кузове, они потребляют. Вопрос расхода у нас сейчас очень актуален, поэтому смотрите следующие серии, в которых будем дальше заниматься. На этом все, спасибо за внимание, спасибо, что смотрите, всем счастливо, всем пока.